Асгар. Камнем гробовым в туманах полуночи, ступая трепетно усталой ногой, по лоре путник шел, напрасно томно очи. Ночлега мирного искали во тьме густой. Пещеры нет пред ними на береге угрюмом. Не видит хижины, наследие рыбаря. Вдали дремучий бор качает ветры шумом, луна за тучами, и в море спит заря. Идет, и на скале, обросший влажным мохом, зрит барда старого, веселье прошлых лет. Склонясь седым челом над воющим потоком, в безмолвии времен он созерцал полет. Зубчатый меч висел на ветке мрачной ивы. Задумчивый певец взор тихий обратил на сына чуждых стран, и путник боязливый содрогся в ужасе и мимо поспешил. «Стой, путник, стой!» — вещал певец веков минувших. Здесь пали храбрые, почти их бранный прах, почти герой стучат, могилы сном уснувших. Пришли с главою поник, и мнилось на холмах восставший ряд теней. Главы окровавлены, с улыбкой гордой на странника склонял. «Чей гроб я вижу там?» — вещал иноплеменный, и барду посохом на берег указал. Колчан и шлем стальной, к утесу пригвожденный, бросали тусклый луч, луною озлотясь. Увы, здесь пал Асгар, рек-старец вдохновенный. О, рано юноше настал последний час, но он искал его, я зрел, как в ратном строе. Он первые стрелы с весельем ожидал и рвался из рядов, и пал в кипящем бое. Покойся, юноша, ты в брани славный пал. Те нежных лет любил Асгар Мальвину. Не раз он в радости с подругой встречал вечерний свет луны, скользящий на долину, и тень, упадшую с приморских грозных скал. Казалось, их сердца друг другу пламенели. Одной Асгар Мальвиной дышал. Но быстро дни любви и счастья пролетели, и вечер горести для юноши настал. Однажды, в темную ночь, зимы порой унылый, Асгар стучится в дверь, красавица молодой, и шепчет: «Юный друг, немедли, здесь твой милый». Но тихо в хижине, вновь робкую рукою, стучит и слушает, лишь ветры со свистом веют. Уже ли спишь теперь, Мальвина? Мгла вокруг. Валится снег, волосы в тумане леденеют. Услышь, услышь меня, Мальвина, милый друг. Третий раз стучит. Со скрипом дверь шатнулась. Он входит с трепетом. Несчастный, что же узрел? Темнеет взор его. Мальвина содрогнулась. Зарит в объятиях, изменится звигнел, и ярость дикая во взорах закипела. Немеет и дрожит любовник молодой. Он грозный меч извлек, и нет уже звигнело, и бледный дух его сокрылся в тьме ночной. Мальвина обняла несчастного колена, но взор отвратив. «Живи», — вещал Асгар, — «живи. Уж я не твой, презренна мной измена. Забуду, потушу к неверной страсти жар». И тихо за порог выходит он в молчании, окован мрачную, безмолвную тоской. Исчезло сладкое навек очарование. Он в мире одинок, уж нет души родной. И я видел юношу, покинув головою. Мальвиной имя он в отчаянии шептал, как сумрак, дремлющий над бездной морской. На сердце горестном уныне мрак лежал. На круга детских лет взглянул он торопливо, уже недвижный взор друзей не узнавал. От пиршеств удален, в пустыне молчаливый, он одиночеством печаль свою питал. Длинный год провел Асгар среди мучений. Вдруг грянул трубный глаз. Оденов сыл, фингал, вел грозных на мечи в кровавый пыл сражений. Асгар прослышал весть и бранью воспылал. Здесь меч его сверкнул, и смерть пред ним бежала. Покрытый ранами, здесь пал на груду тел. Он пал, еще рука меча кругом искала, и крепкий сон веков насильного слетел. Бегли спять враги, и тихий мир героя, и тихо все вокруг могильного холма. Лишь в осень хладную
безмесячной порою, когда вершины гор тягчит сырая зима. Лишь в осень хладную, безмесячной порою, когда вершины гор тягчит сырая тьма, в багровом облаке, одеянный туманом, над камнем гробовым, уныло тень сидит, и стрелы дребезжат, стучит броня с колчаном, и клен, зашевелясь, таинственно шумит.